Добрый день всем. Всех раз видеть. Особенно мечтал об этом на острове Бенета, как мы доберемся до суши. Разрешите вначале, наверное, представлю тех участников экспедиции, которые сегодня здесь. У нас в основном были спасатели, и сейчас кто в командировке, кто на выезде. Здесь находится у нас, мы начнем с края, Туркменов Эрван, он наш, можно сказать, новый участник с этого года, он участвовал, очень себя хорошо показал, отличный повар, хороший характер, он вообще автопутешественник. Взял меня тем, что он на одной машине зимой доезжал до Тифси, из Тифси уехал в Нижнеянск, с Нижнеянска уехал в Чухлдар, и потом до Русского Устья доехал. И я подумал, что достаточно ненормально, чтобы составить нам компанию. Вот Игорь Ермаков, многие знают его как Эркин Питерский, по его замечательным фильмам в Ютубе. И с ним мы прошли в обе части. Переехал из Питера в Якутск, тоже ненормальный. То есть достойный член нашей команды. Нюргон Павлов, его тоже, вы знаете, он работал в программе «Охота и рыбалка». В Якутии оператором был, да, редактором, да, и многие знают его по катамарану, кочевник, который здесь базируется на лодочной станции, и с него началось все. Нам с края всегда это спасатель службы спасения, очень универсальный боец, он очень надежный человек. Мы участвовали с ним в первой части экспедиции, но в этом году он стал начальником подразделения по тушению лесных пожаров. И по работе он не смог во второй части участвовать. Но он такой же член нашей команды, как и все. И Тит Алексей, тоже спасатель службы спасения, универсальный человек. Золотые руки. Вот мы строили дом на Бенета. По его конструкции, наверное, надо его как-то патентовать или что-то. Многие, наверное, здесь в зале строили дачи там годами, а там дом 5 на 5 мы построили за 2 дня под ключ на абсолютно ровном месте. Но эту экспедицию нам помогло решить, наверное, нестандартное решение многих сложных вопросов. Катамараны мы выбирали не от хорошей жизни, просто, к сожалению, в нашей республике нет судов, которые имеют допуск, работать на высокой широте. А мы поставили цель, начать системное изучение острова Бенета и хотели сделать крышу над головой. Потому что вертолет туда может долететь. Ученые могут туда долететь, но без крыши над головой там очень уютно в палатке, потому что белые медведи совершенно не боятся человека и ведут себя как хозяева. Поэтому мы думаем, что этот домик заложит основу для системы изучения этого острова. В Российской Арктике есть удивительный остров Бенета. Это самая северная часть Приморского русла Якутии. Остров удивителен по многим параметрам. История этого острова очень интересная, богатая, и в то же время из-за труднодоступности этого острова он до сих пор еще мало изучен.
Я думаю, окошко вот оно. Это порывы, при таких порывах мы приехали. Если все время так говорить, о чем вы думаете, а это думаете, думаете, запись, он все так говорят. Вы что, дураки, что ли, так поехали? Думаете, на этой языке так говорите? Думаете, это вам техническую букву проявите? А мы через все эти слова будем все браться. Лучше всех добраться, куда хочу. Попробуйте меня убедить, что Завтра Спасибо. Очень классно. На 17 августа у нас перемена погоды не в лучшую сторону. По всем прогнозам мы ожидали улучшения погодных условий, снижения ветра, но сегодня ветер только усилился, и уже больше недели будет северный ветер с большой волной. И мы с командой посовещались, и для того, чтобы не было такого фанатизма, дойти любыми целями на остров Беннета, решили этап этого года завершить на Большом Ляховском. Стройматериалы для постройки спасательного депо мы здесь упакуем, оставим. Часть топлива тоже оставим с тем, чтобы в более благоприятных условиях, которые мы в этом году упустили, это в середине до конца июля. В следующем году продолжить и завершить экспедицию. с точки зрения современного аспекта, можно сказать, что в Арктике обостряются геополитические различные интересы стран. Поэтому некоторые сенаторы США ставят вопросы о принадлежности данного острова. Но этот остров российский. На острове Беннета, и я делаю свою прямую работу по гидробиологии. Берем пробу в проверках, и чтобы узнать количество микроорганизмов в воде, это планктона, это далее.
Теперь это все сложить правильным образом. Это один вид. На остров Климента, да, она как раз и появилась, зародилась, да, из-за того, что вулканы есть. Когда мы подошли к Клименту, вот такой вулкан нас встретил, сверху спускался огромный белый медведь. И вот так он нас встретил. Проект делали вот в Российском союзе спасателей, нас поддержала грант Русское европейское общество. И этот остров интересен тем, что его открыли случайно и пешком. Вот экспедиция Белонга возвращалась после крушения корабля, месяц шли и наткнулись на этот остров, назвали его именем спонсора их экспедиции Климента. Среди них был наш земляк Алексей Федоров. Он попал в русско-японскую американскую компанию на Аляску, и когда Аляску продали, он там вынужден остался жить. И через эту экспедицию вернулся домой из Батурусского, сейчас Татинской области. Следующий слайд, пожалуйста. И вот, когда я вот с друзьями говорю, мне сказали, посмеялись, когда до Китая пешком. Я, кажется, 2600 километров от Якутска до Пекина. Следующий. Ну и вот эти снимки, которые вы видели частично, они показывают, что время от времени из окрестностей этого острова выходят шлейфы дыма, как, допустим, с вулкана в Камчатке. И, конечно, нас заинтересовало, что на территории Якутии, получается, есть действующие вулканы. Это раз, да, и во-вторых, все мы знаем, что площадь льдов в океане уменьшается. И мы тогда подумали, если совсем уменьшится льды и будет активный вулкан, то не поднимется ли волна цунами в Арктике. Мне говорили, что это никогда не было, но никогда не было, чтобы открытый был океан. Больше время года океан замурован тяжелыми льдами, и поэтому раньше могли просто не замечать. Лед мог гасить. А все поселки в Арктике не находятся на очень низких тундровых берегах. Следующий слайд. И когда вот РГО поддержал, следующий слайд. И когда РГО поддержала, начал интенсивно изучать вот эту историю этого острова, она очень интересная оказалась. Там в поисках земли Сальникова пропала экспедиция барона Эдуарда Толля. Вместе с ними были наши земляки, Горохов, Дьяконов, и они как раз до Бенета дошли и пропали бесследно в 1902 году. Следующий слайд. И на следующий год поиск их спасательную операцию возглавил лейтенант Александр Колчак, будущий главнокомандующий. И он по пути, по которому прошли мы через 120 лет практически, он тащил 600-килограммовый бигборд по льду. А мы через 120 лет прошли это на надувных судах. Это показывает, насколько глобально изменился климат в Арктике. Что на 1000 километров от берега море освобождается от льда. Если для сравнения взять Черное море, оно
по-моему, меньше 1000 километров. Следующий слайд. Ну, задачи у нас были проведение экологических научных исследований. Я сам по профессии эколог, биолог, поэтому сделали специальную программу и хотели там установить традиционное жилье. Якутское Балаган, он строится, во-первых, без всяких кранов, быстро, и он приспособлен к экстремальным условиям среды. И, соответственно, у нас задачи стояли заложить основу для системного исследования острова Пимента и показать безусловную принадлежность острова России и Якутии. И мы провели научные исследования и сняли фильм о природе острова, его истории и интересных моментах экспедиции. Следующий слайд. 1600 километров, потом море Лаптева перешли. И переход по линии нам нужен был для того, чтобы мы придержались друг к другу и поняли, что это судно, катамаран. И постепенно, чем дальше на север, тем больше шторма были, мы привлекали к судну. Следующий слайд. Но внизу Вена, она сама как море, поэтому мы пока дошли до моря, мы и научились, и поняли, как ведет себя судно на открытых водах. Следующий. И в 2020 году 2400 километров мы прошли, потому что мы в обратную сторону пересекали море Атлантику с Большого Яховского острова. Следующий. Вот в этом году наша команда состояла из 8 человек, кроме тех, кто представлен. Да, сегодня у нас нету, второй слева стоит Серафим Гуляев, кобяйский парень, и в красной кофте Георгий Башарин, тоже самбяшный, и Валерий Андросов, это спасатель, в меховой шапке стоит. Они сейчас в разъездах, но все очень себя хорошо показали. Следующий слайд. И я говорю, что для того, чтобы перевести наши стройматериалы, там катера мало, а судов нету, поэтому мы модернизировали речной катамаран, переделали его под морские переходы и сами сделали катамаран, тримаран для перевозки груза. И надо сказать, что очень удачная конструкция получилась. Не хуже, а даже лучше, чем заводская. И, кстати, вот я говорю, нестандартное решение. Может быть, его стоит даже показать там на каких-то конкурсах, типа я инженер, потому что дальше слайд покажи, пожалуйста. Вот мы на них прошли море Лаптевых, Восточно-Сибирское море, и сложные проливы, это Дмитрия Лаптева, очень сложные, Эдерикан пролив, Санникова, Благовещенский пролив. 5 раз пересекали государственную границу. Следующий слайд. Часами, сутками по горизонте не видели земли, и на больших волнах мы друг друга не видели. Если могу поднимешься, видишь, и мы, ребята, показали себя молодцом, и вот на 5-й день нашего путешествия у нас получилось так, что впереди нас, я вот говорю, как глаз бури, там затишье, где-то полдня. И вот это затишье, она уходила от нас все дальше на север. И чтобы его поймать, мы выскочили из Нижнеяска почти в 12 ночи. И все время шли, и за нами шторм, а впереди открытое место, и мы все время торопились, поэтому и не останавливались, и шли без остановочно до самого Бенета. И когда до Бенета осталось 20 километров, а он высотой 400 метров, я рассчитывал, что мы его увидим где-то километров с 80. Но горизонт чистый, острова не видел. Я уже пограничника позвонил, что 20 километров остается, я переезжаю в государственную границу, острова нет. И потом раз и внезапно такой остров открылся, у меня с души, конечно, эта тяжесть ушла, потому что думал, я вдруг мы промахнулись, он маленький остров, 30 на 15 километров. Следующий слайд. И остров открылся вот в таком великолепии, вот как будто это не Якутия, это Таиланд, наверное.
Вода очень такая изумрудная, чистая, прозрачная. И вот это пейзажи были как будто из каких-то игр компьютерных. Мы вот, подошли к острову, сразу нас встречали там и моржи, там и мы загляделись, как медведь сходит, потом он шел в сторону отдыхающего моржа. И насколько было интересно, и мы там немного задержались. Когда обошли этот мыс Софии, с той стороны, оказывается, большие волны из Пекина. И была, скажем, нулевая видимость из-за тумана. Темно, и где-то идет этот прибой, обсталкиваются, мы друг друга еле видим на двух этих катамаранах. На одном у нас немного этот мотор захандрил, поэтому мы с трудом вернулись через этот мыс и зашли в маленькую бухту. И в этой бухте мы, кстати, когда уходили с Бенека, тоже останавливались для того, чтобы привести в порядок двигатель, поднастроить его. Я посмотрел по всем картам, и такая шальная мысль пришла в голову, желание такое. Вот эту бухту назвать именем Бабире. Нас все любимые в Италии, родные, их молитвами любили. И как бы в честь них есть такое желание. Следующий слайд. Что касается вулканической деятельности, то, что в литературе есть, мы нашли данные, что вулканическая деятельность, она учащается, скажем, года. И следующий слайд. И вот вы правы, если смотреть картинку, там вот красная точка есть, мы останавливаемся в бухте Павла Кемпеля. Там находился наш лагерь, мы там дом строили. И для того, чтобы катамаран не шелкался от камней, с помощью лебедки вытянули его наверх. Катамаран длиной 12 метров, мы метров 12 вывели его на берег, и море чуть-чуть так плескалось. И 26 августа вечером мы готовили там ужин, и, фактически компания на суше приезжает. И откуда ни возьмись, пришло несколько очень больших волн. Одна волна ударила, и наша растяжка катамарана все порвала и поставила в воздух. И следующая волна, как ударила, нас выдрала и оторвала железный кранец от мотора. Мотор весь на одном борту повис, и волна унесла его в океан. И хорошо, что это все успокоилось, и мы потом занимались тем, что из двух катамаранов нам собирали один, чтобы отправить обратно. И вот посмотрите, вот первая картина, да, там есть вот эти кругляшки. Это 74 по 83 за 9 лет получилось так, что два судна проходили и измеряли это дно. И получается, дно там поднялось на 12 метров. И вот это поднятие было от нас всего 3,7 километра от нашего лагеря. Мы специально брали подводный дрон, хотели его изучать, и брали его экологию. Но, к сожалению, вот эта колонка нам не позволила так рисковать, потому что нам надо было через океан проходить на одном катамаране, и я думаю, что для будущих исследователей это очень интересная поле деятельности. У меня уверенность есть, что вот эти волны, они были вот как на реке, когда на пляже лежит спокойно, и где-то там боржа пройдет. После нее волны приходят, и минут через 10-15 вот это все успокаивается. Поэтому у меня ощущение, что это дыхание вот этих подводных вершин, которые чисто активно действуют. Следующий слайд. Вот мы построили Иркутский балаган, строили его нон-стоп, получилась очень интересная, быстрая конструкция. Дачники могут взять, наверное, себе на вооружение. Потом 5х5, внутри печка, есть даже умывальник, даже еще поставить, подметать полы. Но не успели все убранство сделать, и внутрь занесли все строительные материалы, доски, которые у нас были с собой. Так что для будущих исследователей там они могут его чуть-чуть доделать. И, естественно, мы там оставили продукты питания, спички и лампы автономные. Следующий слайд.
И в честь вот столетия СССР мы установили самую северную канавязь. Сергей Павел Александр Кириллович его сделал, его нет у нас здесь. Ему большое спасибо за это. Это как символ принадлежности острова Якутии и России. Добавили еще следующий слайд. Мы добавили то, что не вырубишь топором. Делали печать, то, что это Российская Федерация, Республика Саха, Якутия, Булонский остров. Ну и, естественно, местная прокуратура сразу проверила, как это. Надеюсь, он потом его не разодрал. Так, следующий. И мы вот по просьбе Лорпа поставили там поклонный православный крест. Здесь освящали его в Якутской епархии и в память вот первопроходцах России в Балтике поставили этот крест. Он 7 метров высотой и весом где-то около тонны, наверное. Но все стройматериалы летят на своих надувных судах. Следующий. Естественно, я сам по профессии биолог, и мы постоянно проводили экологические наблюдения. И вся живная, да, вот морской заяц лежит, да, вот писец, они человека не боятся. Очень интересно было наблюдать. Следующий слайд. Но, к сожалению, белые медведи тоже не боятся. Вот мы работаем там, это видео. И медведь, он то лежит, то стоит, там наблюдаем, может быть, подстанем. Мы с тобой надеждой. Приходилось все время быть на чеку, и, конечно, вот ночевать в палатке в таких условиях не очень люблю. Следующий. И вот впервые после Эдуарда Тольда мы заметили то, что на острове появились северные, причем с тулутами, головосями, 2 или 3 тулута есть, поэтому это интересно, за 120 лет мы как-то туда забежали. Следующий слайд. Ну и вот эти сложные, конечно, бытовые условия. Представь, вот 2,5 метра ширина нашей кают-компании, и там 8 мужиков в зимней одежде, полосных сапогах, и кушают, и спят, и готовят там. И Валерий там умудрялся еще свои газеты сушить, там, бумаги, и рыбаки свой защищал. Очень усиленно. Следующий. Серафимов он собирал гидрогеологические сборы и ледников, которые в море впадают, это ледник Зейберга, и с водоемов, которые есть на самом острове и вокруг острова. Следующий. И надо сказать, что морская биология там, конечно, слабо изучена. И меня очень удивило то, что когда мы шли по маршруту на экологии, там бесчисленные эти косяки рыб. Все время видно их. И, наверное, вот настала пора, вот в Якутии, в университете, может быть, более активно изучать вот эту морскую биологию, потому что с потеплением климата, наверное, это будет актуально на промысловой области. Это там деятельность экономическая. Следующий слайд. Но уже видео показывали, мы испытывали как спасатели технологии, которые могут помочь жителям севера. Мы все были в плавающих костюмах, которые, в отличие от спасательного жилета, он не мешает двигаться, не грести, не стрелять, не это не мешает. И все время находится на человеке. Потому что вот ты не снимешь, спасательный жилет люди обычно одевают, когда увидят там гимс или что-то. А так могло бы спасти много жизней. Следующий слайд. Ну и попробовали там кругловолновые рации в Арктике, потому что сейчас единственный способ у нас связи это спутниковый телефон. Но в связи с международным положением они на грани сенсорного отключения. И что мы будем делать, если их отключат, когда будут там опять лесные пожары массовые, допустим. Поэтому этот вопрос, ну вот и то, и другое можно производить в Якутии. Следующий слайд. Следующий слайд включите. Ну и вот такой вопрос тоже. Вот с потеплением климата очень интенсивно тундра тает.
И вот вот, наверное, очень интересные там для науки экземпляры, но на воздухе не трескаются, и там, ну, наверное, пропадают такие интересные научные материалы, ну, выходя на воздух. Следующий слайд. И вот загадки есть такие. Вот на огромных массивах камней видели вот швы, как будто сваркового. Причем швы, они не параллельные, они перекрещивают и кривые. Ну, не знаю, какая природа, но интересно. Следующий слайд. Ну и после первой части нашей экспедиции мы главе республики докладывали, что метеостанции, там бывшие военные базы оставили много мусора. И после этого было принято вот государственная программа «Чистая Арктика». И, значит, да, долгая работа там по очистке Арктики. Следующий слайд. Ну и вот предварительные итоги. Все задачи, цели экспедиции выполнили, и гербарий собрали, гидробиологические пробы, продемонстрировали, насколько открываются ледовитые океаны к ледовым покровам. И впервые в мире вот на судах достигнуты острова Большой, Малый Ляховский, земля Бунги, Фадеевский, там Новая Сибирь. И подтверждена необходимость серьезного изучения и создания сети сейсмонаблюдений для предупреждения возможного цунами в Арктике. Ну и сняты фильмы, много материала. И показали всему миру, что в Якутии есть все-таки поколение, достойное первопроходцев Арктики. И так как обратно мы шли, там начались поисковые работы людей, которые потерялись на этих морях. И мы хотели бы, конечно, разработать межведомственный алгоритм поисково-спасательных работ. Потому что там есть погранцы, есть вояки, есть администрация, и нужный какой-нибудь танкер, не дай бог, там где-то на Яне, Индигирке или на Колыме, там что-то с ним случится, этот танкер будет к ним идти целую навигацию. А вот сборные, такие катамараны, можно перевести на вертолете и проводить спасательные работы там на месте. И, конечно, меня удивило то, что новые правила ГИМСа не давали зарегистрировать катамаран, на котором мы 4,5 тонны возили стройматериалов по нескольким дням. А у них написано, что это может там ходить по водоемах с волной 60 сантиметров. Так как материалы ПВХ новые, из них даже домкраты делают, поэтому правила все равно, наверное, надо совершенствовать. Хотел бы я поблагодарить, вот следующий слайд, там не все на это попадут, но очень хотел бы поблагодарить людей, компаний, которые нас поддержали. Это в первую очередь ЯТЭК, ЛОР, Полярные авиалинии, Якутия. Для подписания соглашения о сотрудничестве между отделением Всероссийской общественной организации Русское географическое общество в Республике Саха-Якутия и Федеральным государственным бюджетным учреждением Государственный природный заповедник Усть-Венский приглашаются Горохов Александр Васильевич, председатель отделения РГО в Республике Саха-Якутия, и Дичковский Александр Николаевич, директор Государственного природного заповедника Усть-Венский. Два слова сказать. Сегодня, да, памятный день. И вот Николай Александрович рассказал, какой поход был. Начали 2020 года. Первый поход как раз я застал в Иксе. Сегодня Валерий Иванов, сегодня это моего друга. Здесь присутствует что-то. И там мы
общались в этот момент, но, к сожалению, там с дальше поход не пошел. Ну, то, что было произошло. И вторым этапом, в 2021 году, все знаете, ребята, многие спасатели, и спасали, ну, огромные были здесь пожары, поэтому они спасали. В этом году удачно это произошло. Но интерес к Арктике всегда был, и не за памятных времен. Михаил Васильевич Ломоносов этому вопросу всегда говорил, что исследование и освоение Арктики это имеет не только научное и экономическое значение, еще он имеет значение политическое. Ну и слова сегодня крупного русского ученого, естествоиспытателя и научного мореплавания Михаила Васильевича Ломоносова сегодня актуально. Сегодня это действительно политическое значение. Сегодня вот Николай Александрович сказал, что действительно флаг поставлен. Сегодня соседи стран эти хотят они как-то вопросы ставить. И в 2004 году, когда Дом даже Ложов поставил глубоководным аппаратом Шпингалов, какой шум, вы сами прекрасно это знаете. Сегодня так что спасибо всем вам, вы герои. Слово предоставляется руководителю администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия Георгию Николаевичу Михайлову. Добрый вечер. От имени главы я поздравляю Николая Александровича и членов команды выполнением задач, мечты, которая ставилась давно. Я с Николаем Александровичем познакомился года 4 назад. Да, это еще было таким желанием. Готовились заявки, готовились обоснования, готовились сметы. И в августе 2020 года в рамках предстоящей пандемии, да, все, ничего не было известно, все-таки ребята под руководством Капеляна Находкина решились поплыть. Ну, погода делает свое, и погода не дала еще завершить путешествие. Я как простой советский мальчик, который вырос на интересных книгах Жюль Верна, Дмитрия Сальниковых, искренне завидую вам, потому что ваши глаза, ваши души, мне, наверное, это никогда в жизни не суждено попасть на остров Бенетта, о котором я последние 2 года точно слышу очень много. Вот, наверное, верхние божества наши смотрят и все-таки так спланировали, что достижение крайней точки нашей республики, любимой республики, совпало со столетием Якутской ССР. И вот то, что в современных условиях, я сейчас говорю очень некультурно, да, на резиновых изделиях номер 1, по словам одного капитана корабля, доплыть вот столько, да, это настоящее геройство, настоящее мужество, которое обладает члены экспедиции. Конечно, как Николай Александрович сам сказал, большая благодарность родственникам, которые, возможно, своими молитвами, своими просьбами в адрес верхних божеств сделали вот это пятно, которое двигалось, которое влекло от шторма, которое позволило дойти до этого острова. Мы с некоторыми родственниками были на связи, когда говорили про где находятся, как вышли, мы обменивались друг с другом сообщениями, потому что когда-то раньше мне позвонят, когда-то раньше им позвонят, и, конечно, это ждать звонка постоянно, как только началась операция. Большая благодарность всем людям, госучреждениям, уважаемый Алексей Сергеевич, потому что эта экспедиция была под его личным контролем. Он понимает всю важность и ценность этой экспедиции и выражает вам
огромная благодарность и восхищается тоже вашим мужеством. Выражает также благодарность вот всем руководителям предприятий, которые неустанно оказывали просьбу, потому что экспедиция, на то есть экспедиция, ход который меняется ежесекундно, ежеминутно, ежечасно. И несмотря на все сложности, на всю оперативность, все вопросы они решались очень оперативно и качественно. Ну и я на этой должности так оказался, что продолжил дело своего друга Афанасия Семеновича Владимира, который сопровождал первую экспедицию, человек, который начинал это, вот как получилось сегодня судить, что я его закончил и помог какой-то там маленькая только моего участия в этом месте. Конечно, хочется много говорить, да? Но я сегодня не оратор, главный оратор, вот настоящие герои, патриоты нашей республики, патриоты нашей страны. Благодаря таким людям движется вперед и развивается наша республика и страна. Нашим членам экспедиции по якутскому Уруй! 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 Закон развития географических исследований юбилейным знаком Республики Саха-Якутия 100 лет Якутской автономной Советской Социалистической Республики дорогих участников экспедиции на остров Беннета Нахопкина Николая Александровича. Алексея Кирилловича. Ермакова Игоря Александровича. Павла Юргуна Геннадьевича. Сигарова Бахтира Сергеевича. Туркменова Мирлана Абдувакаповича. Для вручения благодарственных писем Хочу сказать о том, что как экспедиция наградные у нас тоже многоэтапные. Я уверен, что это только первая часть. Остальные награды вручит сам глава республики и личный встречи. Спасибо. Для вручения благодарственных писем отделения Русского географического общества приглашается председатель отделения Дорогов Александр Васильевич. За большой личный вклад в организацию экспедиции на остров Беннета в 2020-2022 годах благодарственное письмо отделения Русского географического общества в Республике Саха-Якутия вручается Михайлову Георгию Николаевичу, руководителю администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия. Владимирову Афанасию Семеновичу, председателю Совета директоров Ирского объединенного речного пароходства. Коробову Андрею Владимировичу, генеральному директору Якутской водоэнергетической компании.
уважаемые коллеги, друзья, руководство Русского географического общества. Я искренне рад, что эта экспедиция достигла своей цели, завершила. Скажу и признаю, что мне было трудно тогда принимать решение поддержки, потому что очень уж рискованная экспедиция затевалась, но тем не менее смелость города берет, и Находкин со своей командой взял остров Бенет, поэтому вам дальнейшие, как говорится, хорошие попутные ветра, паруса ваших проектов, паруса Русского географического общества, ну и всем нам спасибо большое за... Благодарственное письмо отделения Русского географического общества в Республике Саха-Якутия вручается Коробову Андрею Владимировичу, генеральному директору Лебедеву Виктору Николаевичу, генеральному директору Саха-Нефтегазбыт. Виногурову Андрею Семеновичу, генеральному директору авиакомпании «Якутия». Виногурову Семену Викторовичу, генеральному директору авиакомпании «Полярные авиалинии». Полярнику Андрею Васильевичу, почетному полярнику, заместителю генерального директора авиакомпании «Полярные авиалинии». Ну, конечно же, хочу поздравить команду капитана Николая Александровича с таким успешным покорением 76-й параллели острова Бенета. И, конечно же, вот всех полярников связывает эта история открытия этого острова, именно исследование этого острова Эдуардом Толем. Это знаменитая экспедиция Александра Колчака, о которой упомянул Николай Александрович в 1903 году, именно по указу государя. Александр Васильевич Колчак последовал на спасение экспедиции барона Толи. Вот первое, что при встрече Николая Александровича сегодня я его спросил: вы нашли землянку Эдуарда Толя? Ну, вот не было времени, конечно, не нашли, но вот Эдуард Толь зимовал со своими напарниками в этой землянке, и когда появилась вода, они, конечно же, старались попасться на берега и не пропали. Но об этом известие государю принес Александр Васильевич Колчак, который дошел именно до Бенетки, нашел эту землянку, в которой зимовала экспедиция барона Толя. Здесь я бы хотел рассказать, так как мы относимся к транспортной системе нашей России, как полярные авиалинии, авиаторы, и про транспортную систему начала 20 века, именно 1902-1903 год. Вот Александр Васильевич, когда уже с таким, конечно, печальным известием вернулся обратно в Казачье, это село нашего Лукьянского улуса, и кого встретил, как вы думаете? Он встретил свою невесту Софью Федоровну, которая прибыла из Санкт-Петербурга, и это достоверные сведения, они вот написаны в книге Алексея Чикачева. Именно как это получилось? На поезде она ехала до Иркутска, далее по нашему Ямщинскому тракту на лошадях до Иркутска, далее получились наш северный тракт до Верхоянска на лошадях, с Верхоянска уже до Казачьего на оленях, и уже с Казачьего до, ну, где-то там тоже на собачьем упряжке, да? И вот представляете, вот эта транспортная система наша, какая она интересная, да? Что вот Ямщинский тракт это лошади, потому что есть сырьевая база для лошадей, далее олени, потому что для оленей языком, и далее в Арктике, там где голый лед и снег, собаки, которые могут пытаться выйти, да? Вот, и дальше море, да?
море, которое покорила команда Николая Александровича на своих катамаранах, и которая, конечно, не прощает ошибок. И поэтому, конечно, вот здесь хочется сказать самые такие слова, то, что все было просчитано, именно анализ условий, анализ состоятельности судов, именно все эти экспедиции Николая Александровича, потому что настолько которая была, как он говорит, 8 мужиков, маленькая кают-компания, да? Но зато как ей было интересно слушать вот Николая Александровича. Сколько он знает истории про Арктику, про Север, поэтому про условия выживания, наверное, экспедиция для ребят была очень такая значимая для эрудиции, для познания нашего Севера. Поэтому, Николай Александрович, еще раз поздравляю от лица авиаторов. Благодарственное письмо отделения Русского географического общества Республики Саха-Якутия вручается Мякишеву Владимиру Николаевичу, заместителю исполнительного директора. Конечно, от всех учеников хотим поздравить Николая Александровича и его команду с выполнением такой миссии, поставленной задачи перед собой. Конечно, как сказал Николай Александрович, безбашенные люди, мы ходим на судах, оборудованные под класс хождения, то мы в те широты не суемся, а ребята на надувных катамаранах преодолели. Конечно, я слышу город как герои. Герои, и мы вами гордимся. Спасибо. Александру Николаевичу, студенту Якутского колледжа связи и энергетики имени Петра Ивановича Добкина, за руководство оперативным штабом если честно, ежедневно, еженочно я где-то спал по 1-2 часа, чтобы просто посмотреть, куда они идут. Вечером мониторить погоду. За этот опыт у меня в Центре мониторинга и прогнозов службы спасения как работал. Немного упростила работу лично для меня. Я очень рад, что такая ненормальная, хорошая погода появилась, которая позволила команде моего отца успешно завершить экспедицию. Окно с хорошей погодой, как сказал Николай Александрович, глаз бури. Я отслеживал с нескольких разных сайтов и постоянно передавал нам информацию по спутниковому пейджеру, по спутниковому телефону 24/7. Она очень уникальна для такого места. И что действительно так повезло, как будто кто-то помогал. И это было необычно, очень необычно. Я бы добавил, да, вот для того, чтобы пройти такой путь, да, очень нужна была психологическая устойчивость, чтобы ни один член команды не дрогнул. Благодаря Игоре, она нас благословила, и мне лично она очень сильно помогла, в моральном плане. Я знал, что мы пройдем, и такая вера была у всех у нас. И крест, который мы поставили, который здесь благословили, я не год говорил, когда был на катамаране, просто крест, и он чувствовал себя в безопасности.
И давайте вопросы, пожелания сотрудников. Желаете высказать, желаете вопросы задать, пожалуйста. Николай Александрович, какие планы-то на будущее? Многие разбирали, нахожусь под домашним арестом. Думаю, в голове есть несколько предложений, и вот буквально с 19 октября, по-моему, открылось время подачи заявок на экспедиции Русского географического общества. И еще месяц есть раздумие. Но планы есть. Потеплее. Но ребята хотели куда-нибудь на Амазонку, говорят, Николай Александрович, следующую или в Австралию поедем. Посмотрим. Место. Поэтому уже на север прошли эти. Австралию не пустят там прошли. Поэтому наши пришли научными этому широких, высотах широких северного востока. Поэтому уже южные стороны. Но у нас есть опыт прохождения государственной границы. Вопрос можно, да? Да, пожалуйста. По результатам этой экспедиции намечается какая-нибудь работа, монография научная, либо альбомы, потому что так много мы сделали работы, и все надо собрать в одну. А если в разных публикациях это хотели для научного сообщества, чтобы знали все, и народ что-то весь. Ну, вот эти по данным наших работ, когда будут результаты, намечается ли монография или нет? Ну, сложный и трудный вопрос. Я вообще думал, когда стану старым, буду писать. Но данные действительно интересные, уникальные, поэтому мы будем думать. Я, по крайней мере, фильм где-то в середине зимы, может быть, будет интересный фильм об этом. Фотоальбом может, потому что фотографий очень интересных, уникальных, очень много. И, в принципе, может и где-нибудь в этом острове, его экспедиции. Слишком много там было нестандартных решений, и много того, что в феврале 1980 года пропал бак в устье в Ленинском заливе. Он его участвовал. Его искали с самолета, не нашли ни дом, ни собак, ни снегоходов, ничего. И я стал ковыряться в архиве сейсмических событий, и оказывается именно в этом месте 1 февраля 1980 года произошло сильное землетрясение 5,4 баллов. И, возможно, пока смыло вместе с домиками совсем. Но так как в феврале птицы до середины зимы, далеко волна не ушла. И сколько я встречался с местными жителями, междеярскими мне рассказали случаи, что в декабре 2011 года вода вышла из моря до 120 километра ямы. И на 53-м километре утонула машина на земле. Представляете, ехала машина, и его забило водой. 2 человека погибло. И я посмотрел в архиве службы спасения, там даже фотографии есть этого случая. И там же местные жители мне сказали, что Илин-Шам, какая-то протока есть, 20 километров от моря. И в декабре ее залило водой по самой крыше.
Но там же не бывает таких приливов. Я спрашивал, как вы думаете, из-за чего они говорят, ну, дул сильный, долгий западный ветер. Океан подо льдом, как он мог выгнать оттуда воду. Ну, возможно, вот такие случаи много, и надо просто сравнивать. Ну и, кстати, вот несколько мы пристали на острове Пигмей, пока не посмотрели русло реки Дон. И мы думали, а что мы туда уйдем? Когда мы подошли, русла не было. Поэтому мы ночью в тумане там тыкались, не могли понять. И ушли на ночевку, на другую сторону. Я просто в восхищении пребываю с окончания вашей экспедиции. У меня есть предложение, то, что Ярослав Ильич сказал про книгу и прочее. Мне кажется, нашему отделению нужно провести большую научно-практическую конференцию по Новосибирским островам, по острову Беллета.